О пользе приятного на вкус банана знают многие. По возможности использования кожуры этого экзотического фрукта для лечения проблем с кожей от простуды может стать открытием. Объясняется применение в народной медицине легко отделяющейся от мякоти кожицы вхождением в ее состав множества ценных соединений и веществ. В некоторых странах готовят из банановой кожуры вкусные блюда и употребляют ее в свежем виде. О пользе кожуры банана свидетельствует наличие в ее составе витаминов А, В, триптофана, антиоксидантов калия. Имеются каротиноиды, клетчатка, железо, магний. Присутствуют полифенолы. Анализируя лечебные свойства, можно отметить, что банановая кожура при грамотном применении снижает холестерин, выводит токсины-канцерогены, шлаковые отложения, обеспечивает здоровый свежий вид кожи, улучшает формулу крови, интенсифицирует продуцирование гормонов радости, повышает иммунитет, снимает суставную и головную боль. Успешно применяется для лечения ушибов, гематом, папиллом, псориаза ран. Служит для профилактики сердечных патологий, атеросклероза. Действует успокаивающим образом, укрепляет нервную систему. Помогает устранять бессонницу, снимает усталость, улучшает качество сна. Используется при простуде для устранения кашля, с целью отбеливания зубов. Облегчает состояние, вызванное мигренью. Снимает зуд после укусов насекомых. Улучшает функционирование пищеварительной системы, регулирует обменные процессы. Для использования в домашних условиях банановой кожуры народное лечение предлагает разнообразные способы и результативные рецепты. Практикует внутренний прием после получения врачебных рекомендаций. От кашля.